Показываю идеальный аналог Dyson в 8 раз дешевле. Стайлер Тимфата. У него 5 насадок и 3 режима воздуха. А главное, встроенная термозащита. Начинаю с сушки, затем меняю насадку, чтобы пригладить волосы и поставить объем. Теперь давайте сравним Тимфата и Dyson с самой главной насадкой. На старой модели Dyson несложно работать с длинными волосами, приходится докручивать пряди вручную. Толком получается, но захват слабый. Я не использую самый горячий воздух, потому что стайлер перегревается, поэтому времени на укладку уходит намного больше. Тимфата удивил, он мощнее, отлично захватывает пряди и равномерно их прогревает. Локоны упругие, а чтобы зафиксировать результат, можно воспользоваться холодным обдувом. Снимаю заколки и показываю итог. Смотрите сами, разницы между локонами нет совсем. Успейте заказать Тимфата, пока он в наличии, так как к Новому году ограниченная партия.